В областном центре дорожно-ремонтные работы идут согласно графику. В прошлом году был заключен договор с государственных закупках с компанией-подрядчика «Рокада А» по объекту среднего ремонта автомобильных дорог по улице Муканова. Общая сумма по договору составляет более 350 миллионов тенге. Завершение ожидается до конца августа 2023 года. Автокөлік жолының бірінші жалпы. На данный момент выполнены работы по устройству второго слоя дороги от СРРК до водопропускного канала. Ожидается поставка лотков и их монтаж, после чего будет заасфальтирован второй слой от канала до улицы Кусаинова.